Привет, друзья! Сегодня в Германии и Европе происходят события, которые могут напрямую повлиять на вашу жизнь. Представьте, для пенсионеров обсуждают новые правила, полиция планирует масштабные проверки на дорогах, уровень доверия к системе здравоохранения снижается, а в Греции рассматривают рабочий день, внимание, до 13 часов. И это только часть новостей. Мы разберем, как изменения в социальных выплатах могут затронуть миллионы жителей, зачем Европейский Союз запускает цифровые бумажники и какие города уже тестируют систему, почему контроль скорости этим летом стал особенно жестким и что говорят эксперты о ситуации в медицине. А еще редкое решение, которое может изменить правила труда на целой территории Европы. Оставайтесь до конца, чтобы не пропустить ни одной важной детали. Подпишитесь прямо сейчас, так вы всегда будете в курсе событий. Итак, начну с финансовой новости. Многие считают удобными снимать наличные прямо на кассе в супермаркете. Однако эксперты не советуют таким образом поступать. При этом есть несколько важных причин отказаться от этого способа получения денег. Во-первых, такое снятие зависит от конкретных условий. Обычно требуется минимальная сумма покупки, чтобы кассир мог выдать деньги. Даже в сетях, где этот порог минимален, например, менее 1 евро, без покупки ничего не получится. Кроме того, существуют ограничения на сумму выдачи, чаще всего не больше 200 евро за раз. Во-вторых, кассы магазинов не предназначены для банковских операций. Сбой в терминале или неисправность оборудования может помешать получению денег. В то время как банкоматы и специальные роботы более устойчивы к нагрузкам и часто доступны круглосуточно. У касс супермаркетов тоже есть ограничения по времени работы. Таким образом, хотя снятие наличных при покупке кажется привлекательным, этот вариант менее надежен и гибок, чем обычный банкомат. Лучше заранее планировать снятие денег в банкомате, если важна стабильность и отсутствие неожиданных трудностей. И еще одна финансовая новость Европы. Европейский Союз запускает амбициозный проект по внедрению цифровых бумажников. Это специальное приложение, где граждане смогут хранить и использовать официальные документы. До 2027 года каждое государство-член должно предложить своим жителям такую систему бесплатно. Модели разрабатываются индивидуально для каждой страны, поскольку национальные удостоверения и документы различаются. Такая региональная адаптация призвана повысить уровень доверия и удобства использования. В Германии за разработку отвечает Федеральное агентство инноваций. С апреля 2024 года оно проводило конкурс идей, для которых были отобраны 6 команд. Их прототипы будут представлены уже в ближайшую осень. Если тестирование пройдет успешно, запуск опытной версии ожидается до конца года. Это станет первым шагом к цифровизации удостоверений, водительских прав, полномочий, учебных документов и иных важных бумаг в виде удобного и безопасного цифрового хранилища. А дальше еще интереснее. Этим летом полиция проводит очередную масштабную акцию под названием Operation Speed. Операция «Скорость». Контрольную неделю, цель которой привлечь внимание к опасности превышения скорости. Она проходит в разгар летних каникул и длится с понедельника по воскресенье. В акции участвуют 7 регионов, включая федеральные земли. Внимание! Баден-Вюртемберг, Бранденбург, Нижнюю Саксонию, Северный Рейн-Вестфалия, Рейн-Пфальц, Саксонию-Анхальт и Шлезвиг-Хольштейн. Особое внимание уделяется местам с повышенным риском. Это около школ, больниц, пешеходных переходов, автобусных остановок и строительных участков. Контроль ведется как стационарными радарами, так и мобильной техникой, и часто участники не знают заранее, где именно будут установлены приборы. Универсальная цель акции – это повысить чувствительность водителя к соблюдению скоростного режима и снизить число серьезных аварий, которые зачастую связаны с превышением скорости. Эксперты подчеркивают, что такая инициатива – это эффективный инструмент повышения безопасности, особенно в условиях повышения потока машин в отпускной период. При этом полиция напоминает водителям, что риск получить штраф сохраняется круглый год, и даже незначительное повышение скорости может иметь фатальные последствия. Именно поэтому важно сохранять уважение к правилам движения и быть внимательным за рулем. Но это еще не все. Далее новости о пособиях в Германии. Член Совета экономических экспертов профессор Вероника Гримм заявила, что сокращения социальных выплат стали неизбежными. Она подчеркнула, что необходимо более честно говорить о том, какие социальные услуги
страна действительно может себе позволить, а какие нет. Грим критически отнеслась к решению правительства закрепить на уровне 48% средний размер пенсии до 2031 года, назвав такую меру непродолжительно финансируемой. Она считает, что в долгосрочной перспективе такое обязательство невыгодно для бюджета. Она также отметила, что схожая ситуация наблюдается и в сфере ухода, и эти системы требуют пересмотра. Кроме того, эксперт заявила, что те, кто способен оплачивать уход самостоятельно, должны нести эту ответственность без привлечения социальной страховки. Иначе система не устоит в долгосрочной перспективе, и в некоторых областях придется сохранить объем предоставляемых услуг. В качестве отдельного вызова Грим указала на высокие взносы на социальное страхование, которые делают работу дорогой и менее привлекательной. Сегодня они составляют примерно 42% от заработной платы. По ее прогнозам, к концу текущего срока правительство сместит этот уровень до 45%. И еще одна очень важная новость Германии. В июле почти половина населения выразила недовольство состоянием системы здравоохранения. Согласно опросу от Форса, сегодня 47% респондентов заявили, что они менее удовлетворены или вовсе не удовлетворены ситуацией, хотя еще в январе таких было лишь 30%. Причина снижения доверия к системе – это значительный рост страховых взносов, долговые дыры в фондах социального обеспечения и продолжительное ожидание при записи к врачу. Ранее эти настроения дополняются данными из двух исследований. Например, по данным PVC-барометра, только 50% населения считают, что система входит в тройку лучших в мире, а это минимум с 2014 года. Особенно сильно недовольны люди старше 55 лет. Лишь 40% из них дают такую оценку. Ключевыми проблемами остаются нехватка медицинских кадров 65%, финансовая нестабильность 56% и дефицит медицинских услуг в сельской местности 49%. Кроме того, 42% считают, что врачи уделяют пациентам слишком мало времени. И вот еще одна заметная новость. Если вам казалось, что в Германии рабочие дни слишком длинные, то в других странах ситуация может быть еще интенсивнее. Греция планирует трудовой день продолжительностью, внимания, до 13 часов. Эта мера направлена на борьбу с острой нехваткой рабочих кадров. Эта инициатива уже прошла стадию обсуждения, и законопроект может быть представлен парламенту уже в сентябре. Согласно проекту, стандартная рабочая неделя остается на уровне 40 часов, но допускается выполнение до 8 дополнительных часов сверх этого. Причем максимум 37 дней в году сотруднику разрешают работать по 13 часов, если это потребует ситуация. Чтобы защитить права работников, закон предусматривает не менее 11 часов непрерывного отдыха между сменами, а также один полный суточный отдых 24 часа каждую неделю. Работа сверх 8 часов в день оплачивается, внимание, с надбавкой 40%. Мотивом столь кардинальной реформы называют многопрофильный дефицит рабочих. Уже сейчас многие граждане работают на нескольких работах, чтобы справиться с ростом стоимости жизни. Государство рассчитывает, что более гибкая организация труда поможет адаптировать рынок, сократить бюрократию и эффективнее распределять кадры. Гибкие решения включают также возможность оперативного трудоустройства через мобильное приложение. Работодатель может нанять сотрудника на короткий час до нескольких дней без бумажной волокиты. Контракт завершится автоматически, как только срок истечет. Эксперты отмечают, что греческий рынок давно стремится к таким изменениям. Режим 13-часового дня фактически существует уже сейчас, но зачастую вне правового поля. И закон лишь узаконивает реальные практики. Если информация оказалась полезной, ставьте лайк, подписывайтесь на канал и делитесь видео. Спасибо за просмотр.